Здравствуйте, уважаемые телезрители! В студии Арифа Кабба мы вновь собрали для вас самые важные события и тенденции вокруг Абхазии. Все, что актуально на данный момент, что касается нас прямо или косвенно, или влияет на имидж республики. Итак, начнем. Сегодня начинается официальная часть визита государственной делегации Республики Абхазия в Сирийскую Арабскую Республику. Делегация во главе с президентом Абхазии Асланом Бжани прибыла в Дамаск еще вчера. Делегация в довольно представительном составе. В нее входят спикер парламента и некоторые депутаты, глава администрации президента и два вице-премьера, министр иностранных дел, министр туризма, а также глава торгово-промышленной палаты. По сообщениям президентского сайта запланированы встречи Асланом Бжани с его сирийским коллегой Башаром Асадом, другими руководителями Сирийской Арабской Республики. В ходе визита состоится первое заседание Абхазо-Сирийской межправительственной комиссии, встреча представителей парламентов Абхазии и Сирии Валерия Кварча и Хамуда Сабах. Президент Абхазии встретится с абхазской диаспорой Сирии, посетит могилу генерала Уалида Амаршан, встретится с членами его семьи. Запланирован ряд других важных встреч. Мы будем следить за встречами и мероприятиями в рамках визита нашей делегации в Сирию. Подробности в эфире абхазского телевидения. Позитивным шагом на пути формирования имиджа нашей республики стало долгожданное открытие музея Банка Абхазии. Кстати, стоит отметить, что официальным названием музея является именно Музей Банка Абхазии, а не Музей денег, как часто его называют пользователи соцсетей. Задумка создать музей появилась несколько лет назад. Это было связано с тем, что мы стали активно заниматься пропагандой монет Банка Абхазии. Были многочисленные выставки, в том числе нумизматические, в которых в том числе участвовал Банк Абхазии. Мы публиковали ряд материалов в российских, иностранных изданиях. Это вызвало интерес у нумизматов. Люди стали часто спрашивать, где можно увидеть монеты. И оказалось, что по сути нигде, отметил Барателя. Авторы проекта отмечают, что задачей музея является пропаганда истории Абхазии, отображение ее торговых связей, культуры, технологий с самых древних времен. И несмотря на некоторые язвительные комментарии пользователей соцсетей, сотрудники музея уверены в том, что создана очень важная площадка для поддержания государственного имиджа Абхазии. Об этом мы пообщались с куратором музея Банка Абхазии Ланой Басария. Лана, здравствуйте. Здравствуйте, Арифа. Лана, в первую очередь поздравляем вас с открытием музея. Расскажите, пожалуйста, нам, какие у вас экспонаты, что есть интересного там? Спасибо большое. Мы очень рады, что такой культурный объект у нас наконец открылся. Это очень знаковое событие для нашей страны, современной Абхазии. В принципе, во многих современных государствах сегодня существуют такие нумизматические музеи. И мы тоже стараемся не отставать. В нашем музее представлены древнейшие монеты, которые обращались на территории Абхазии, и даже те, которые не обращались, но мы их представляем, чтобы у человека было полное понимание того, как чеканилась монета и какая она была в самой древности. У нас есть монета 7 века до нашей эры, и мы начинаем наше путешествие в мир монет с 7 века до нашей эры и заканчиваем нашими современными монетами-апсарами, которые сегодня не находятся в массовом обращении в Абхазии, но зато они гордо представляют нашу страну на разных нумизматических выставках международных, и они используют свою другую функцию. Они выступают в роли пропаганды истории, культуры, религии нашей страны и ее экономическом развитии. В целом это такой, можно сказать, что это иллюстрация, хорошая иллюстрация истории Абхазии. Это очень важный вопрос о том, какое значение имеет музей для формирования имиджа, да, для понимания своей истории. Я хотела бы об этом и подробнее поговорить, но прежде чем я к этому перейду, хочу спросить о логотипе. Что это за логотип? У многих он вызывает вопросы, чем он вдохновлен, потому что мне кажется, что посторонним зрителям это непонятно. Ну, посетив наш музей, вы точно узнаете этот логотип в нашей коллекции, в разделе античности. Это монета 4 века до нашей эры, которая была чеканена в Колхиде. Это монета колхидка. Их вообще есть несколько номиналов.
Но у нас представлены две монеты полудрахмы, есть тетрадрахмы, дидрахмы, полудрахмы и драхмы, а у нас в коллекции идеально вписались две монеты полудрахмы. На аверсе изображение неотождествленного божества, а на реверсе у нас бычок. И вот создатель логотипа, нашего дизайнер, вот вдохновился как раз этой монетой, поэтому мы можем увидеть изображение этой монеты на нашем логотипе. Скажите, планируете ли вы сделать ваш музей интересным и посещаемым, и таким привлекательной точкой не только для внутреннего населения, для жителей Республики Абхазия, города Сухум, но и для туристов? И насколько это важно преподнести правильно туристам информацию о нашем историческом прошлом, о тех же торговых отношениях? Вот. Ну, конечно, для нас это очень важно. Для нас важно не только, чтобы местное население хорошо знало свою историю и любило свою историю. Для нас важно, чтобы любой турист заинтересовался, который приезжает в Абхазию, заинтересовался историей Абхазии. Поэтому для них у нас предусмотрена такая ненавязчивая, интересная экскурсия, экскурсионная программа, в ходе которой они могут просмотреть все монеты, которые у нас есть, и вот по этим монетам мы рассказываем историю нашей страны. Это есть, очень по сути, увлекательно это такая на самом пропаганда, деле. да? Вот. Да, потому что монеты помимо своей основной функции выполняют еще и другую роль пропаганды, и поэтому мы, мне кажется, очень хорошо справимся с этим. И более того, насколько я слышала, я не была на открытии, еще пока не была в музее, но обязательно собираюсь на ночь музея, которая будет у вас завтра, кстати. об этом подробнее. Да. Но я слышала, что вы даже предлагаете такую вот функцию, как отчеканить монету, да? Это да, как? у нас есть такой станок винтовой, который был сделан по образцу станка, которым пользовались в 17 веке. Он немного отличается от того станка, но, однако, вы можете, так или иначе, вы можете отчеканить свою монету. Собственную монету. Да, вы можете приобрести заготовку у нас в магазине музея и отчеканить свою монету. На аверсе у нас будет логотип нашего музея, а на реверсе инициалы, легенда нашего музея МБА, Музей Банка Абхазии. Кстати, Музей Банка Абхазии почему-то часто называют просто музеем денег, и я знаю, что это неприятный вопрос, но в соцсетях есть очень много таких, скажем, ну, не очень приятных высказываний по поводу открытия. Вот как вы ответите тем, которые считают, что музей не нужен, вообще-то какое-то излишество? В первую очередь, мне хотелось бы их всех пригласить на экскурсию в наш музей. Я не сомневаюсь в том, что они изменят свое отношение к такому культурному объекту в нашей стране, поэтому приглашаю всех в музей. Я считаю, что современное государство, любое современное государство стоит на 3 китах, по крайней мере, наше должно стоять на таких 3 китах, как культура, образование и здравоохранение. И мне кажется, наш музей отвечает за образование и культуру, поэтому приглашаю всех в музей. Причем вы имеете прекрасный повод пригласить их прямо завтра. Я про ночь в музее. Расскажите об этом. Мы недавно открылись и решили поучаствовать в такой акции, как «Ночь в музее». В Абхазии многие музеи участвуют в этой акции ежегодно, и это будет наша первая акция. Приглашаю всех желающих. Вход свободный. У нас будет интересная экскурсионная программа, викторина, в конце которой вы можете выиграть призы, получить призы нашего музея. Это будут сувениры нашего музея, и вы сможете отчеканить монету, посмотреть фильм недолгий про монеты, про денежное обращение в Абхазии. В общем, мы представляем вам, мы предлагаем вам довольно интересную экскурсию и довольно интересную программу, поэтому приглашаю всех 18 числа. Да, спасибо. Я надеюсь, что я смогу уточню побывать. время. У нас будет «Ночь в музее» проходить с 7 часов до 9 вечера. Лана, вы сказали о том, что музей еще и образовательную функцию будет нести. Конкретно в чем вы это видите?
Помимо культурного пространства, это будет еще и образовательное пространство. У нас будет лекторий, лекции будет читать директор музея банка Стамур Тания, поэтому я уверена, это будет очень интересно. Также у нас будут предусмотрены программы для школьников. В разных музеях, в разных странах предусмотрена программа даже для самых маленьких. И даже нумизматику можно объяснить любого возраста ребенку. И мы постараемся сделать эту программу очень интересной, чтобы, выйдя из музея, у ребенка было такое ощущение, что он окунулся в какой-то другой мир интересный, чтобы он захотел вернуться в музей. Это отличная новость. Да. Я очень надеюсь, как мать, что другие музеи тоже перехватят эту инициативу и сделают специальные программы для детей. Да, ну мы об этой программе детской еще поговорим позже. Мы будем выставлять информацию в соцсетях, так что следите за нашими новостями. И последний вопрос по поводу того, будет ли представлен как-то музей в соцсетях, будет ли сайт, вот. Над сайтом, над разработкой сайта мы сейчас работаем. Однако у нас есть страница в Инстаграме и есть страница в Фейсбуке. Вам достаточно всего лишь вбить «Банк-музей Абхазии». И мы найдем там все, что хотим узнать о музее. А лучше прийти. Да, лучше прийти, конечно, воочию. Всегда интереснее увидеть все, что показано в интернете, потому что в соцсетях мы не все можем выставить, а здесь вы можете увидеть, что-то потрогать, сами отчеканить, поэтому мне кажется, это будет очень интересно. Лана, спасибо огромное и успехов вам. Спасибо вам большое. Приходите в наш музей. Мы всех ждем. Спасибо. Кошелек Амобайл. С ним ваш телефон превращается в безопасный электронный кошелек. Можно переводить и получать средства с карт и на карты Апра, Visa, MasterCard, Мир, с других кошельков по системе контакт, оплачивать товары и услуги онлайн. Можно оплатить свет, воду и даже штрафы ГАИ. Также есть бесконтактная оплата с помощью QR-кода. Просто приходишь в магазин, открываешь камеру в телефоне, сканируешь код и все. Можно оплатить покупку или услуги. То, что надо. К другим новостям и довольно печальным. Зона палестино-израильского конфликта вдруг опять загорелась красной точкой на карте мира. Ситуация крайне обострилась за последнюю неделю. Нынешняя волна насилия между правящей в секторе Газа Хамас и Израилем началась с беспорядков из-за угрозы выселения некоторых палестинских семей из района Шейх-Джара в Восточном Иерусалиме. Еще одной причиной протестов стало решение городских властей не допустить мусульман на храмовую гору во время шествия в День Иерусалима, который отмечался в понедельник, 10 мая. Сотни палестинцев начали забрасывать камнями представителей израильских сил безопасности. Полиция применила светошумовые гранаты, слезоточивый газ и резиновые пули. В результате столкновений пострадало более 300 человек. Вскоре после этого начались обстрелы с палестинской территории. Затем обстрелы и авиаудары начала и израильская сторона. Премьер-министр Израиля Биньямин Нетаньяху объявил открытую военную операцию против Хамас. Цитата: «Мы действуем сейчас и будем продолжать столько, сколько это необходимо. Это займет время», заявил Нетаньяху. В результате израильского авиаобстрела погибло 42 человека. Эти цифры озвучила палестинская сторона. ООН призывает обе стороны конфликта к прекращению огня. Генсек организации Антонио Гутерриш назвал происходящее насилие совершенно чудовищным и заявил следующее: «Бои должны прекратиться, ракеты с одной стороны, авиабомбардировки с другой должны прекратиться». Международное сообщество тоже не может не откликнуться на то, что происходит в зоне палестино-израильского конфликта. Так известно, что одним из первых глава МИД Китая Ван И пригласил стороны конфликта в Пекин для начала прямых переговоров. Соединенные Штаты призывают все стороны обеспечить защиту гражданского населения и соблюдать международное гуманитарное право, заявила американский постпред в ООН Линда Томас Гринфилд. В свою очередь, российский президент Владимир Путин затронул эту тему на совещании Совета Безопасности. Цитата: «Я попросил бы коллег высказаться по поводу того, как складывается ситуация сейчас на Ближнем Востоке, имею в виду обострившийся палестинский
палестино-израильский конфликт. Это происходит в непосредственной близости от наших границ и напрямую затрагивает интересы нашей безопасности, отметил Путин. В эфире радио «Спутник» член Совета Ассоциации политических экспертов и консультантов, доцент кафедры политической теории МГИМО Кирилл Коктыш отметил: конфликт такого рода может превратиться в бесконечный и крайне взаимоуничтожительный. Понимание этого факта и должно двигать одну и другую сторону. Думаю, что и израильская, и палестинская сторона совсем не против, чтобы их сейчас помирили, позволив сохранить одной и другой стороне лицо. Потому что полноценный конфликт на Ближнем Востоке, да еще и затяжной, совершенно противоречит и военным стратегиям, и ресурсному обеспечению Израиля и арабских стран, отметил эксперт. Пожалуй, это все темы, на которых мы хотели бы сосредоточить ваше внимание на этой неделе. Мы будем продолжать держать руку на пульсе событий и отслеживать самые важные и интересные события вокруг Абхазии. До новых встреч в эфире.